царицей молодой. Лин между ними надо вбить и друг с дружкой разлучить. Слышал я со стороны, скоро надо ждать войны. Царь Салтан, отец народа, будь ты главный боевой. Он растет на радость нам, не по дням, а по часам. Чтобы обрадовать отца, мы пошлем с письмом гонца. Откачиха с поварихой? С вот и бабой поварихой. Извести ее хотят. Перенять. Гонца велят. Мы ж пошлем. Гонца другого. Вот все. Вот слово до слова. Дать гонцу такой приказ. Ждать царевого возвращения. Да. Законного решения. Прибыл с грамотой гонец. Обобрать гонца велят. Да пьяна пусть напоят. Ты ж в сумму его пустую судишь грамоту другую. Царь пит своим боярам времени, не тратя даром и царицу, и приплод тайно бросить в бездну гость.